Без четверти 4. Сегодня ночной лещ будет рыбачить утром и днем. Не знаю, до обеда или как. Может быть, даже чуть больше. На подъем воды. Первый раз такой со мной. Собственно, все рыбаки, которые уже примелькались мне тут, обычно они тоже в ночь начинали, но с вечера. Сегодня уже здесь. Вот. В общем, я тут, как говорится, последний. Остальные уже все рыб ловят. Вот тут Бахина 5, 6. И здесь вот 3. Четвертый, вот не знаю, еще куда-то плывет. На мотоцикле с люлькой меня обогнал. Ветер такой хороший ветер. Облачно, очень облачно. Вот. Ну там чуть-чуть вроде какие-то проблески вон есть. Вот. Градусов совсем немного. Где-то максимум 13-14, наверное. С ветром еще меньше. Ну, как говорится, может быть, он придет. Из четверти 5. Выставился. Пенопласт опарик. Выкинул далеко-далеко кормушки от лодки. С хлебом тоже. Из расчета, что вода будет подниматься. Но пока еще нет. Пока не клюет. Ветерок, болтанка сегодня. Такой, можно сказать, северный даже. Но вроде так разгуливается денек-то. Более-менее. Два с половиной часа, ни одной поклевки. Только съесть решил бутербродик. И он клюнул. Небольшой, но это первый. Сегодня вообще что-то очень-очень фигово. Наконец-то дождались воды. Пришлось повесить еще по одной фидерной кормушке. В общей сложности вес где-то уже 140 грамм. Но сейчас фидеры стоят на дне. Есть еще небольшой нюанс. Ветер 4,8 брызжет уже через борт. Он прям северо-западный, прям по течению лупит. Пятая точка уже сырая. Но самое главное и самое противное, то, что не клюет, до сих пор не клюет. Совсем не клюет. Народ мечется, кто-то уже уплыл. Плюнул на все. С таким ветром тем более. Вода идет хорошо. Но рыбы нет. Друзья, более экстремальной рыбалки я что-то не припоминаю. Засунул мотовильца под пол. Пока стал удлинять, я думал, он у меня оторвет вместе с кивком флеером. В общем, попался один. Вот он, красава. Пришлось прицепить по 2 кормушки на дальний крючок. Кошмар, короче. Лодка мокрая, то есть жопа сырая, уже тоже насквозь все. Херачит через борт прямо. Летит, блин. Пока удлинял одну, думал, нафиг сейчас ее по 2 кормушки уже прицепил, когда вода идет. Иначе одна кормушка уже просто стоит, она на дно не ложится. Ну вот. То есть, если бы, конечно, ветра не было 4,8, как обещали, наверное, было бы намного проще следить за всем этим. А получается, что я лежу на правом борту фактически. Не сижу, а лежу именно.
Так, где что теперь? Концов не найдешь. Ладно, сейчас сообразим. Где же он, крючок-то? Эх. Ладно. Будем искать. Ну что, друзья, рыбалку я закончил. Издалека так все красиво. На самом деле все приехали сырые насквозь. Ветер где-то 4,8 на Гисмете я видел. Кончилось тем, что отчерпывал губкой со дна. Соответственно, мокрый насквозь, другими словами. Собственно, поэтому, может быть, и весь улов-то. Вот он. Мужики посмотрели, говорят, для нынешней рыбалки очень даже неплохо. Но один-то вот этот вот, наверное, килошка. Вот. Это где-то 750-800. А этот вот 500. Но это недовесок 250-300. Еще несколько сходов было, хорошие сходы были. Но это чисто из-за того, что он сегодня что-то привередничает, не засасывает толком-то нифига. Губами шлепает, вроде клюет, а не заглатывает. На этом отчет о моей мокрой экстремальной рыбалке на сегодня закончен. Буду собираться домой. Всем ни хвоста, ни чешуи. Удачи. Пока.